Там другая Бирая. река течет. Вот пишет. Я являюсь членом Беляевского ора. А можно стать членом? Я хочу тут. Пожалуйста, пишите заявление, проплачивайте и становитесь. А я вам сейчас чай налью с этой водой. Я хочу сказать, я подниму документы. А куда писать заявление? Заявление Беляевский ор. Напишите заявление. Я являюсь членом. Пожалуйста, созванивайтесь. Аккуратно, со своими мусорными культами. Без этого самого. моющий экологические средства. Приезжайте, отдыхайте. Здесь кто? Запрещает кто-то? Здравствуйте. У нас да, да, все, у нас правильная представители, правильная. вот Госпожа жильцы. Нет, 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 а а вам нужен представитель на каком председатель, на, основании? Председатель? Елена да, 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 Васильевна, вы слушаете директора, он через комиссию просит подойти. Мы те люди, Иван Трифович, какие еще есть вопросы, которые мы должны выяснить? Я хочу, что вы там директор департамента четко сказали, что это за земли, какого назначения. Решение областной рады. Какого числа? Для чего эта земля была

Скажите людям всем. вы говорите, не я, вы чиновники, вы возглавляющий департамент, скажите, пожалуйста, всем, Лучше если ну, это заповедная земля, на каком основании Белограднестров сдавался, а ну, а почему то, надо было обманывать это людей? В а Стоп, Стоп. Да Стоп. А решение 93-го года! Оно не отвечает этому зону, вот подпись господина Руссера. Пойдемте посмотрим, вот это законное место, о чем вы говорите? Не надо никуда идти, давайте здесь все посмотрим. Давайте документы все посмотрим здесь, потом пойдем дальше. Вы что, идиотка? Ну, я вам у меня тут вода. Вы меня я только вас, что... обвинили, а что я взятку брал. Да, Поэтому... я вы, а чего вы пожалуйста. Вы не можете приехать, вы не можете приехать при... Представьтесь, пожалуйста. Вы я Вы только что сказали при всех, что я забрал взятку. Вы только что сказали, что я взял взятку. Только покоя нет. Вы нарушаете права, во-первых, гражданин. Давайте я вас сфотографирую, я, вы увидите, как я защищаю права граждан, граждан Украины. Я вас еще в чаечку с этой это водой, чтобы вы не пали. Вы не боитесь пить? Нет, я боюсь что-то брать из рук. Из, из рук? Вы же не собака, чтобы делать. Еще раз говорю, я вообще боюсь брать что-то из рук. Из рук вы, вы сами нальете? Я буду вместе с вами этот чай, который вода течет. Я вычислю вашу фамилию, отчество еще раз говорю. Посмотрите, как я в суд подаю. Обвинение а на взятие в получении взятки, да. Сибирь, вот а у свидетель. Не ку... Давайте не напоминать Швондера. Не, не Швонда... нет, это правильно. Но, О, обе стороны. Не, Давайте не разбирайте. обе стороны. Женщина думала, что тут это.